Суд над надією українську льотчицю не відпустили на сесію пар'є. Так вирішив московський суд. Сьогодні 82-й день голодування військовополоненої льотчиці. Слава Україні! Сподіваюся, сьогодні сі буде весело, що я тут трохи посміхнулася. Вже взагалі день. Переглянувши видео, Юлия Сутовська пыше. Стоят полицейские обступили женщину так, будто перед ними ганнибал-лектор сидит. Зачем столько охраны? Для чего такая демонстрация силы? Не стыдно? Позорище. Татьяна Бекетова додаем. Надежду убивает Путин хладнокровно и расчетливо. И полное бессилие как-то повлиять на карлика. Блогер і журналіст Андрій Мальгін пише у своєму ЖЖ про відео з місця вбивства Бориса Німцова. Сьогодні соцмережі активно обговорюють запуск автора автореєстратора, який було зроблено через три хвилини після трагедії. Слушайте, ну від ясно же видно на замедленій сьомці, що пока девушка в білой шубке стоит возле белого джипа і снегоубойщика і разговаривает з кем-то, кто-то за її спиной добивает лежащего на земле в 20 метрах от них. Или это у меня фантазія разыгралась? Пише Андрій Мальгін. Да, это не фантазия, видно движение фигуры, комментует користувачка Мудрая Один. Поп Гапон додає, силуэт на месте гибели и девушка, да, разговаривает. Но в каком она состоянии, что делает человек на месте гибели Немцова, сказать сложно. Користувач Скиф Тах зробил припущення. Ну, скорее всего, это не киллер, это топтуны подбежали, проверили пульс, убедились, что Немцов мертв, скорая, менты вызваны и после этого свалили. То, что Дурицкая дождю всего не говорит, это естественно, ее предупредили. Возможно, позже в Киеве она что-то скажет, может, нет. Радник министра внутренних справ и нардеп Антон Герашченко пишет у Фейсбуку. Генпрокуратура закончила досудебное следствие по делу Геннадия Кернеса, в рамках которого он подозревается в похищении, избиении и угрозе убийством в отношении активистов Харьковского Евромайдана. Желаю крепости духа и сил потерпевшим по этому делу и всем свидетелям обвинения. Судьям, которым придется рассматривать это дело, желаю судить согласно букве и духу закона. Скоро и справедливо. Эдуард Корзун у комментарии звернулся до Герашченко. Антон, а вы сделайте, пожалуйста, Просто так, чтобы этот гопник не потерялся. А вот Вадым Корп, запытывая, а аэропорты и границу на Белгород перекрыли, а то Гепа на коляске туда за час доедет. Українські журналісти діляться враженнями від того, як їх запрошували на ефір Пірого канала Росії. «Вот так я упустив можливість приславитися на всю Росію. Хоча вдруг і не согласятся на мої условия, пише журналіст Кирило Сазонов. Настасія Зоріна, працівниця першого канала, запрошувала його виступити експертом у програмі Врімя покажет. Кирило відповів. Вам придется на моих глазах убить 10 снегирей, подарить правому сектору двух рабов и спеть песню про Путина, иначе хунта мне запрещает выходить в эфир. Такий самый Запад Зорина відправила журналисту у минулому, а ныне Нардепу Сергееву Лещенку и Мирославе Гонгадзе. Лещенко, зокрема, відповів: Вы могли бы представить, если бы гитлеровское телевидение звало в гости на эфир депутатов из Австрии, например. Вы работаете на телекомпанию Государства-агрессора. И проклятия миллионов украинцев полетят в спину не только вашему обезумевшему президенту. Ну, і всіх прислужників цього режиму. Черговий хід від новосибірської співачки Машані Любительки Путіна кремлівська пропаганда в кожному слові. Зірка кліпу мій Путін зняла ролик тепер уже про санкції і банани. Як багато різних чорних, білих і жовтих ходять в наш дитячий сад. площадью до горизонта У каждого есть свой горшок Своя кровать игрушка На завтрак есть творожок Но дети играют в психушку Они Алексей Зимин коментуя, «Мне кажется, этой горе певице лучше чем-то другим заняться. Мы уж как-нибудь проживем без ее шедевров». Soul Trail Sim пыше, «Я думал, ее предыдущая песня была апофеозом идиотизма. А оказалось, нет, есть еще куда деградировать». Користувач Михайло Голуб на своїй сторінці у Фейсбук виклав скріншот зі столичного інтернет-магазину Сана Хант. Автора посту зацікавила плюшева коала. Вартість іграшки 26 тисяч гривень. Ігрушка бобрового цвіта із натурального меха Арілак ідеться на сторінці інтернет-магазину. Сергій Ковальов коментує: «Это ведь надо такое импортировать і будь уверенным, що продаж.